Здравствуйте, дорогие друзья! Рады приветствовать вас на канале Целитель-Шаман. Здесь мы расскажем о натуральных методах лечения различных заболеваний. Подписывайтесь на наш канал, чтобы не пропустить новые полезные видео. Предлагаем вашему вниманию несколько действенных народных рецептов от кашля. Столовую ложку семян тмина прокипятите в стакане воды, процедите, добавьте сахар или мед по вкусу и пейте. В стакан горячего молока добавьте немного куркумы и выпейте. Если кашель не проходит, заварите льняное семя. Лук мелко нарежьте, посыпьте сахаром, дайте настояться и пейте получившийся сироп понемногу. Еще одно хорошее средство от кашля – это сироп из тутовника.